Здравствуйте, мои дорогие любимые, с вами снова Карина. И сегодня мы разберем такую тему, почему человек с вами так поступил и будет ли исправлять свою ошибку. И, конечно, тема любовная. Ну, то есть это не та тема, когда вот там просто близкие там или чужие люди как-то поступили плохо. Это тема, когда плохо поступил человек, которого вы любили или любите в личных отношениях. Вот. И у нас с вами будет 3 позиции. Видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите. Итак, первая карта покажет ваши чувства сейчас к этому человеку. Да? Почему человек так поступил? И будет ли исправлять ошибку? Итак, значит, первая позиция, вторая и третья. И надеюсь, что все выбрали. А те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте. Потом переходите на свой тайм-код. А мы начинаем с первой позиции. Остальные я пока убираю в сторону. Итак, первая карта. Ваши чувства к этому человеку. Освобождение, отпускать, идти дальше, уйти. Ну, вы хотели бы действительно отпустить этого человека и забыть то, что произошло уже, да, идти дальше по жизни, потому что, мол, бесполезно, скорее всего. У вас такие уже чувства, что, может быть, вы очень долго ждали, когда человек что-то исправит, или когда вообще что-то между вами сможет измениться, то есть вы полностью, вероятно, разочаровались, надежду, может быть, какую-то там что-то исправлять потеряли, или что человек что-то поймет, да, и решили отпускать человека и идти дальше. То есть это нормальное состояние здоровой психики, кстати. Это вот самая адекватная реакция на самом деле, вот какая только есть на этом свете, да? Уметь отпустить и идти дальше, желание освободиться и никого не исправлять и ничего не ждать больше. Что этот человек чувствует? Отказ. Покинутый, отверженный и испытывает беспричинный страх. Этот человек понимает, что вы, скорее всего, отказались уже чего-то надеяться. Этот человек понимает, что больше как будто бы ничего невозможно вернуть. И что на нем поставлен как-то вот крест, да? Но человеку внутри все равно плохо. Он чувствует себя отвергнутым полностью, да, и испытывает даже какие-то страхи. С другой стороны, и сам отказывается от вас на сегодняшний день. Хорошо. Почему человек так поступил? Семья, способность к воспроизведению потомства, родительские обязанности, беременность. Вы знаете, карта может показывать то, что человек защищал кого-то из родственников, или если это женатый человек, вдруг там вы любовница, да, или любовник, то свою семью. С другой стороны, карта показывает, что человек знал, может быть, что вы хотите семью, да, вы хотите детей, и отказался, испугался заводить семью, выполнять родительские обязанности. Испугался всего этого. Будет ли человек исправлять то, что поступил плохо? Выполнение задуманного. Прозрение, понимание, пробуждение. Да, вы знаете, может когда-то все-таки начать исправлять то, что произошло. Ух ты, карта выпала. Прям интересно, что за карта. Исцеление, освобождение, искупление, очищение. Да, вы знаете, тут возможно даже исцеление этой ситуации. То есть человек, в принципе, не совсем плох окончательно и бесповоротно. А какие между вами будут взаимоотношения в итоге? Перспектива.
Состоятельный, счастье, ясная голова. То есть наладятся взаимоотношения между вами. Идет исцеление. Человек этот действительно как будто опомнится, начнет исправлять эту ситуацию, будет себя вести лучше. А что в подсознании вот так цепляет вообще этого человека к этой ситуации, ну, к этому поступку, да, вот очень интересно. Захваченный, застрявший, связанный, взятый в плен. Вот в подсознании этот человек себя чувствует, видите, каким захваченным, да? Может быть магия черная, может быть манипуляция чья-то в сторону этого человека, и человек так поступил из-за своих каких-то, ну, вот этих вот внутренних блоков. То есть вообще к этой ситуации был привязан явно, да, как будто вот его связали, взяли в плен и заставили даже так поступить. Но человек в будущем все это исправит. А вот ваша реакция очень правильно покинуть этого человека, освободиться, уйти с поля боя. Почему? Потому что бороться не за что. Понимаете, если человек любит, если человек хочет исправить, он исправит. Если нет, не заставите никогда. Поэтому самый лучший способ уходить в такой ситуации. И ничего не ждать ни от кого, ничего там не стараться, да, не тратить свое время, потому что времени у нас у всех мало, даже если мы 100 лет живем, мало. Поэтому не надо тратить на эту ерунду, да, свое время. Живите своей жизнью. Когда там захочет, тогда исправит, там, да, наладите отношения, но это уже его проблемы. Вот и все. Так что у вас прям вот здоровая психика. Ну, вот такой вот ответ у нас по первой позиции. Вообще, если любишь, как говорится, отпусти, да, и тебе придет все самое лучшее, потому что свое от тебя не уйдет, а чужое тебе не надо. Вот и все. Хорошо, вторая позиция. Почему человек так поступил и будет ли исправлять? Значит, ваши чувства к этому человеку поддерживать. Саморазвитие, самососредоточение, поиск душевной силы. Понимаете, эта карта, она показывает то, что вы человека любите. Но вам важно и то, что вы любите себя. То есть вы, если человеку надо, вы его поддержите. Если надо, вы будете рядом. Но сами вы сильный человек. И если не надо, вы справитесь с собой. Вы справитесь и будете развивать себя, идти дальше по жизни, не зацикливаясь на этом человеке. Вот вы готовы его поддерживать, вы готовы, у вас есть к нему духовная любовь, и вы готовы, если он в этом вот как бы будет испытывать потребность, да, вы готовы его поддерживать. Но пока, допустим, он не испытывает этой потребности, или пока там, да, не такая возможность, не такая ситуация, вы можете вполне заниматься саморазвитием. То есть вот такой вы, в принципе, тоже, я бы сказала, здоровый, морально более-менее человек вот в этом плане, в плане личных именно взаимоотношений. А что человек этот чувствует к вам сейчас? Возможности, свободный духом, приключения и риски. Этот человек считает, что у него есть к вам чувства, и что нужно уметь рисковать ради отношений. Да, вот именно так сейчас. Карта говорит о взаимной заинтересованности, то есть и вы поддерживать его готовы, да, и он готов реализовывать какие-то возможности между вами. Поэтому я бы сказала, что люди тут настроены друг на друга, да, испытывают взаимные чувства, дополняют друг друга. И раз человек заинтересован, давайте посмотрим, а почему человек так поступил плохо по отношению к вам. Печаль. Потеря, горе, депрессия. Возможно, в этот момент человек действительно испытывал какие-то негативные чувства. Что-то у этого человека случилось, чего вы сейчас, вероятно, не учитываете. И под влиянием горестных чувств, под влиянием чувства потери, горя, депрессии, да, печали, человек совершил плохой поступок. То есть это было под влиянием негативных эмоций, да. Будет ли человек в будущем исправлять? Удерживающий, ухватившийся, одержимый, тайный наблюдатель.
А вот тут по-всякому можно растрактовать, потому что карта такая, да, что человек хочет вас удержать, что человек, да, действительно испытывает чувства и цепляется за вас, но сказать, что он исправляет ситуацию, я не могу. То есть карта, она больше показывает, что очень сильно держится за вас, хватается за вас, пытается около себя удержать. И если вы уходите, то будет тайно наблюдать. Но сказать, что это извинение, исправление ситуации и вообще понимание, что он сделал что-то не так, наверное, нет. Наверное, нет. Как у вас будут складываться взаимоотношения, да? Родные души, глубокое чувство любви, сплоченность, единение. То есть, да, вы с этим человеком будете вместе. Но вот взять и объяснить вам, почему он так поступил, и вот извиниться, наверное, он не сможет. Да, он будет держаться за вас, да, будет всячески цепляться за вас, это правда. Но не сможет взять и объяснить вот это. Ну, не сможет. Может быть, он и сам не знает, а почему он так поступил. И сам не знает, как это объяснить, как извиниться и что с этим делать. Но вот возьми вы, начни вы тут вот брать и уходить, он будет всячески вас держать около себя. Ни за что не захочет отпустить, будет всячески вот руками, ногами цепляться. Вот такая вот ситуация у вас. Не вижу здесь сильного такого признания своих ошибок. А скорее человек считает, вот на меня повлияли обстоятельства, ну разве ж это ошибка, да? Я был там в горе, в депрессии, в печали, и меня должны все понимать вокруг. Меня должны понимать. То есть то, что он должен извиниться, это его не колышет, его должны понимать. Ну, вот такой вот у нас товарищ. Вот такая позиция. Хорошо, идем дальше. Позиция номер 3. Итак, значит, первая карта – ваши чувства к этому человеку. Боль. Испытывающий тревогу, испуганный, осмотрительный. Ну, боль – это боль, да, ну, понятное дело. Вы испытываете сильную боль по отношению к этому человеку. Он, может быть, сделал вам больно. Теперь вы очень осторожно к нему относитесь, чтобы, не дай бог, он не сделал вам больно снова. Очень много боли внутри у вас по поводу этого человека. И очень много тревоги теперь, да, вот спустя даже пусть длительное время. Эта тревога не проходит. Эта тревога никуда не девается. То есть боль осталась. Вы от нее пока не избавились. А какие чувства у этого человека к вам? Однажды. Когда-нибудь, где-нибудь, в другой раз. Как будто человек ищет возможность быть с вами снова. И не отпускает надежду на это, будь это когда-то даже через много лет, но однажды, вот когда-нибудь, мы снова будем вместе. Вот именно такое у человека восприятие этой ситуации и вас. Надеяться на что-то, понимаете? Эту надежду человек не оставил. Почему человек так поступил? Истоки. Попробуйте снова новое направление, начинайте сначала. Его поступок был продиктован тем, что человек хотел сделать что-то, ну, хорошее. Вот выбрать новое направление, начать что-то сначала, попробовать в жизни в своей что-то снова, по-другому, иначе. С воодушевлением, закатав рукава, принялся за дело, а в итоге сделал вам плохо. Что бы это могло быть? Пишите, что же за поступок такой был, что человек прям аж хотел в жизни-то начать все сначала, у него были благие намерения, оказывается. Человек хотел снова что-то в жизни попробовать, понимаете? И, возможно, не подозревал, что делает этим кому-то больно. Свои пробы вот эти ставит где-то, да? Давайте посмотрим, будет ли человек что-то исправлять в будущем. Злоба, возмущение, злость, обидные слова. Попробуй ему, предъяви за это. Он говорит, да ты что, я разве виноват тут? Да это ж ты. Это ж ты все делаешь, это плохое. Это же ты плохой человек, который делал мне плохие вещи. Ай-яй-яй. И может наговорить такую кучу гадостей, еще сделать кучу плохих вещей.
То есть этот человек не выглядит тем, кто может исправиться. Этот человек еще может гадостей наделать и наговорить всего плохого, да? Еще, не дай бог, предъявить-то ему что-то. Он же еще, смотрите, злой какой. Он еще сверху накричит. И еще сверху сделает хуже. Понимаете? Нет, такой человек не исправляется. Такой только становится еще хлеще, да? Какие у вас будут взаимоотношения в будущем? Размышления. Скучаю за тобой, стремление к человеку, страстное желание. Ну, вот видите как, думать будете друг о друге, да? А вот сказать, что вы соединитесь, я не могу. Человек-то надеется, а вы только с болью живете. И о соединении тут нет речи. Но вы будете друг за другом скучать. Вы будете желать встретиться, снова пообщаться, побыть вместе. Но как будто не совсем судьба. Вот не совсем судьба. Давайте посмотрим, будет ли что-то другое у вас в жизни. Извинение, прощение, возвращение, сожаление. Карта показывает то, что какой-то другой человек за этого человека, так скажем, как возмещение энергии, да, извиниться перед вами. И, видите, идет сопротивление. Тайный поклонник подавлять сопротивление, застенчивый. То есть человек сначала будет у вас тайный поклонник, да? Сначала вы вряд ли будете его принимать, в принципе, как любимого человека. То есть есть кто-то вместо, и он за этого человека вам скажет все те слова, которые вы хотели услышать от этого человека. Но вы сами сначала будете от него отбрыкиваться. Видите, поверх, ну тут ошибка, конечно, неискренняя, опустошенная тоска. Вы не сможете к этому человеку испытывать те же чувства, что к тому. Но этот неисправимый, да, вот у меня аж прям колода тут разваливается. Этот неисправимый, вы по нему можете скучать, а он по вам, но он не исправляется. А кто-то вместо него там перед вами стелится, но вы его не принимаете до конца. С этим человеком вам поверхностно, скучно, неискренне, тоскливо. А этот человек, который вот все вам вот это вот выскажет, такое, как типа извинения за того, он ваш тайный поклонник. Может быть, даже уже. Ну, вот такой интересный получился расклад. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. И до новых встреч!